треугольник. Вот он. Осмотр, да? Принятие решения. Сейчас, секундочку, и действие. И тем не менее, от действия у нас еще есть да, осмотр. То есть вот такой вот у вас должен быть постоянно при всех ваших действиях. Вы жарите картошку, да? Вы взяли картошку, почистили ее, да, назовем это осмотр, приняли решение ее жарить. вот, пожарили ее. Но вы же не просто да, пожарили и сразу ее начинаете кушать. Вы же на нее посмотрите, готова или не готова решение, жарим дальше, действие, жарим, контроль, проверяем, готово, какое решение кушаем, будем кушать, кушаем. Да? Рассмотрим потом ночью. Да. Вот. Или То есть, есть, о чем я хочу сказать. Когда вы что-то видите, вы не должны сразу что-то делать. Может быть, действительно, он спит. Нравится ему спать посреди дороги. Правильно? Правильно. Мы должны четко понять, что он не дышит. Каким образом? Пульс. Так, пульс неинтересный. Пульс это сердце, это не Но, то. Зеркальце, клетчика. ватка, перышко тоже не работает, это не, не то. Дальше, да, у вас это все. есть. Шесть, да. Шесть, то есть смотрите, у нас есть способ, называется он вижу, слышу, чувствую. Каким образом? Вы занимаете рядом с пострадавшим, наклонное положение, руку кладете на живот, слушай, наверное, надо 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 девушку поменять. Ухом При, э, прилегаете к его рту и слышите да, движение воздуха и глазом смотрим на руку. Поэтому мы раз, да, и ждем. Ждем мы, я рекомендую ждать 6-10 секунд. Почему? Потому что если вы сделаете вот так, вы можете не дождаться вдоха. Мы дышим там 16-20 раз в минуту. То есть где-то приблизительно до полтора-два раза в, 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 за 6 секунд. То есть вы можете не дождаться. То есть вы должны наклониться да, и послушать внимательно. Подожди глубоко. Чтобы все увидели, как у тебя что-то все двигается есть вы дождались, мы почувствовали, вы увидели, вы, услышали. Все, значит он дышит. Вопросов нет. Тогда мы его не трогаем, пусть отдыхает дальше. А вот если он не дышит, да, вы наклонились, вы чувствуете, воздух не идет, грудная клетка не двигается, живот не двигается. Да, проблема, он не дышит. Либо он может дышать, но мы будем слышать храпение. Да, вот так вот. Это тоже признак того, что есть нарушение проходимости дыхания только не, у вас ночью в спальне, да, когда ваши соседи хотят. это нормальное состояние. Это если человек получил травму, да, либо вы, обстоятельства, почему он валяется на этом, неизвестно. Что происходит? Самое простое, да, можно запасть язык, самое сложное, да, там могли скопиться какие-то отравленные массы, еще что-то такое. Что мы будем делать? С чего мы начинаем? Осмотр. Какой пульс? Где пульс? Смотрим. Теперь смотрите. Что мы делаем? Мы берем, открываем ему рот и смотрим, что происходит. Можем увидеть там что-то, да, выбитые зубы, кровь, грязь, скля... э... э... ротная масса и, и, все, и все остальное. Что мы делаем? Я сейчас голову поверну к вам, чтобы вам было видно. На самом деле я голову поверну к себе. Правильно? Я повер... поворачиваю голову, беру его в футболку и оттуда все вычищаю. Почему набок? чтобы это все туда выливалось. Не надо только ловить. Угу. Есть. Что после этого? Опять, опять Правильно. То есть осмотр. Я увидел там э, эти кровь, допустим, решение почистки, очистка, контроль. Что я делаю? Наклонился, вижу, слышу, чувствую. Задышал. Замечательно. Больше что-то делать? Ну, ну, вскоре может вскоре. быть, да, может быть, но во всяком случае положим руку ему на грудь, достанем телефон, будем звонить на вскорую, да, объяснять ситуацию, где мы что находимся, что случилось, сколько вас ну, вот. а, Если он не дышит, что будет? Есть способ а, при условии того, что здесь чисто. Значит, это вот этот вариант. Как мы можем решить вопрос языков? Что мы можем сделать? Нет? Он скользкий, мерзкий, противный. Плюс он еще может меня упустить за пальцы. А, значит, да. Но Но... Ложка, а ложка может быть найти, а может быть не найтись ложка. А ложка может, с собой так. Дружит. Достали все свои ложки. А это, ну, перевернуть его ну, вниз. Перевернуть вниз, вниз головы. Можно. И попробовать вот И так. Значит, нет? А смотрите. Да. Наш язык. Прыжок к нижней части. В которой мы живем, называется нижняя челюсть. А вот сюда, вот да, к нижней челюсти он прирощен. Вот нижняя челюсть, в свою, в свою очередь, имеет кожу, да, которая переходит на шею. Тут же еще мышцы много. Раз. Что мы можем сделать? Мы его можем опосредованно на этот язык повлиять, мы его, можем, мы его должны оттянуть к низу, для того, чтобы он от задней стенки водки отлил. Нет, ни в коем случае. 8, Первое, 2, 3, 2. первое, первое действие рука кладется на лоб, вторая заводится за шею и мы шею подаем как бы кверху. То есть, есть. есть, смотрите, мы придаем его голове положение принюхивания, да, это первое, это первое положение, либо положение чихания, нюхаем цветы, да, либо <связь> сейчас <связь> как даже у меня глаза повыпают. Ну, то есть мы кладем руки, видите, тут все натянулось, uh -huh. да? И э, рот открывается, и язык за счет мягких тканей шеи, он, он тянется к низу, отлипает от задней стенки лодки. да, и мы сразу же раз, ага, задышал красавчик. Рука у меня не уходит никуда, иначе у него голова может вернуться обратно и эффективности действия на него. Поэтому сделали таким образом, раз, наклонились и слушаем. Вот когда он задышал, замечательно, может, может задышать, а может не задышать. Если он не задышал, мы делаем еще одно действие. А теперь уже друг, другого характера. Мы должны нижнюю челюсть подать к переде. Как будто бы он произносит звук Ы. Все знают звук Ы. Mm -hmm. Да? А ну-ка быстренько исполнили. <рес> <рес> Ы Ы То есть нижние зубы заходят за верхние, нижняя челюсть идет вперед, язык оттягивается к переде, и опять-таки он отлипает от задней стенки лодки. Такой mm -hmm. вопрос. Нет? Все Каким образом мы это сделаем? Он без сознания, он нам звук исполнить не сможет. Мы перемещаемся. Теперь находим на себе ориентиры. Вот здесь вот, где у нас нижняя челюсть, угол нижней челюсти есть, да? И подбородок. Мы берем пальцами, захватываем угол нижней челюсти. Большими пальцами мы берем за подбородок. Чуть-чуть приоткрываем и подаем ее вверх. Да, как бы заставляя его, вынуждая произнести этот звук. Челюсть идет впереди, язык оттягивается впереди. Отлипает от задней стенки горки. Конечно, сейчас. А при этом как? рука уходит оттуда, да? Конечно, я двумя руками это делаю. Я захватываю пальцами углы нижней челюсти, захватываю подбородок, приоткрываю, скажи, эй, а то больно сделаю. Я только хотел сказать, что на этом этапе гарантирую, что если он просто спит, он проснется. Да, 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 да. То есть подаем и сразу же наклоняемся и слушаем, получилось ли у нас добиться дыхания. Это вот эти кусочки рядом с ним? Не обязательно? Нет, нет, нет. Именно так.